Пол-восьмого. Куда мы плывем? Мы плывем на очень важное задание. Нам срочно надо доставить клавиатуру клиенту. Поплыли. Ребята, привет! Здесь у нас происходит производство. Мы здесь мажем, расставляем и запекаем наши платы. Сейчас я вам покажу, как это происходит. Вот мои универсальные перчаточки. Соответственно, я беру плату. Ставлю ее. Прижимаю. Небольшие настроечки. И начинаю мазать плату. Делаю это я вот так. Обязательно смотрим, чтобы паста попала во все отсеки. Излишки пасты мы кладем обратно. Достаем плату. Взглядом проверяю, что все хорошо намазано. И могу спокойно ставить нашу машинку. Так, здесь все хорошо. Проверяем с одной стороны, с другой стороны. Здесь, видите, немножко мы не попадаем, чуть-чуть сдвигаем. Все, отлично. И запускаем наш аппарат. Ну что, друзья, на этой неделе мы занимаемся там кластером. Получается, вот первый прототип уже готов. Получается, под таким наклоном он будет. И я вам скажу самое главное насчет этого там кластера. Это самая сложная часть работы в данном процессе. То есть клавиатура у нас состоит из одной лишь платы и подключена напрямую к там кластеру. И, соответственно, контроллер находится на там кластере, является, так сказать, мозгом этой клавы. Соответственно, здесь дизайн было очень сложно сделать. Ну, вроде более-менее получилось сделать так, чтобы ничего друг друга не касалось. При этом, как вы видите, у нас сверху расположены 4 клавиши, а снизу контроллер. То есть было очень сложно это все реализовать. И мы продолжаем сейчас делать там кластер. Соответственно, так он приблизительно будет выглядеть. Как вы видите, здесь разъемы под провода. В финальной версии, скорее всего, это все будет более красиво выглядеть. Ну, пока что так. То есть, получается, у нас есть как минимум 1, 2, 3, 4 клавиши под там кластер, то есть под большой палец. И вот эти две, их, честно говоря, большим пальцем не особо удобно нажимать, поэтому я предпочитаю, чтобы эти клавиши были как опциональными, то есть на них можно было забиндить то, что не часто пользуетесь, что можно просто указательным пальцем свободно нажать, какой-нибудь макрос, к примеру. Получается, остается здесь добавить лишь вырез под винт, вырезы под USB выходы. Я еще думаю сделать так, чтобы вырезы на самом там кластере под винт было несколько, то есть можно было регулировать положение по Y. Ну, получается, работать будет это приблизительно вот так вот, то есть 4 клавиши как минимум у вас будет под большой палец, достаточно удобно. Ну, что самое, о чем я хотел с вами в целом поговорить, то есть как вы видите, у нас пока такой там кластер и контроллер именно на нем. В чем фишка
В чем задумка основная? Основная задумка заключается в том, что дизайн полностью модульный, и вы можете заменить этот контроллер, заменить тамп-кластер на какой-то другой. То есть основа у вас постоянно одна и та же, тамп-кластеры вы можете менять. Это позволяет поставить на данном тамп-кластере, допустим, беспроводной контроллер, трекбол, трекпоинт, добавить какие-то свои фишечки, либо полностью разработать тамп-кластер под свой палец, под свой большой палец. У нас это, соответственно, будет не первый и последний тамп-кластер. Уже мы заказали еще одну версию тамп-кластера, более закругленную. То есть у нас как минимум будет продаваться уже 2 тамп-кластера. Да. Вот машинка расставила все наши компоненты. Я визуально опять осматриваю, проверяю, что все компоненты расставлены хорошо, ничего не перевернулось, все стоит на своих местах. Так, все четко, убедившись в этом, дальше я отношу наши платы в печку. Здесь мы их запекаем. Сейчас достанем, тут уже все остыло. Вот, эти 2 платы уже запеклись, вот можете посмотреть. То есть все хорошо запеклось. Ставлю их сюда и отправляю следующие 2 платы в печь. Раз. Вот таким вот образом. Все, процесс пошел. Ну что, друзья, получили мы долгожданную посылочку с Китая. Сейчас посмотрим, что пришло. Гатерончики коричневые. Гатерон Pro 3.0. Гатерон Бир. Премиальные свечи от Гатеронов. Самые последние, которые у них вышли. Я думаю, для разнообразия пойдет. Очень удобные, смазанные, тактильные свечи. Что ж, встречайте в нашем магазине. Готова следующая итерация нашего тамп-кластера. Значит, получилось почти все сделать. Все USB разъемы, единственное, чуть-чуть их подогнать, сделать более красивыми. Также получилось сделать винт, который будет соединяться с основной клавиатурой. Получается, он пригрет к пластику и ни за что никогда не отойдет. То есть он теперь является частью этого корпуса, считайте. Давайте посмотрим, как работает этот механизм. Все, механизм установлен. Теперь у вас клавиатура с тамп-кластером. И вот так вот он будет подключаться. И в любой момент его можно будет отключить, потому что здесь, скорее всего, я не буду добавлять никакого плейта. То есть оставлю так, чтобы у пользователя была в любой момент возможность, во-первых, перепрошить клавиатуру, либо ресетнуть ее. Ну и также, соответственно, отсоединить с легкостью этот тамп-кластер и подсоединить другой.
Не останавливаясь, продолжаем собирать заказы. Сейчас я делаю заготовки, чтобы потом в темпе собрать клавиатуры для вас. Подходим к завершающим этапам разработки. Получилось сделать тентинг здесь. Как вы видите, USB входы тоже полностью совпадают. И получается, теперь у нас есть вот 3 ножки, абсолютно хватает, чтобы поставить под наклоном данную клавиатуру. Это выглядит вот так вот. Единственная проблема, которая осталась, сейчас мы вам наглядно ее покажем. Как вы видите, одна ножка вот здесь вот чуть-чуть не достает. Она не касается поверхности. То есть здесь будет небольшое проседание, если нажимать на клавишу. Благо, проблема небольшая, я уже придумал решение. Получается, здесь, где вырез под тентинг, он идет у нас, получается, по вертикали. То есть задвигается по вертикали. Но помимо этого, как раз таки можно здесь еще сделать, чтобы он задвигался по горизонтали сюда. То есть, когда здесь будет небольшой сдвиг влево, получается, по горизонтали, он будет здесь стоять, то ножка будет как раз таки четко касаться поверхности своим бампоном. И, соответственно, абсолютно все ножки будут касаться поверхности, и ваша клавиатура будет четко стоять, ничего не будет люфтить, не проседать. Соответственно, на этой неделе разработка подошла к концу. Получается, я сделаю небольшие фиксы после записи этого видео. И на следующей неделе мы уже запускаем, получается, тестовое производство. Я доделаю софт, и мы будем тестировать клавиатуру на качество, на всякие недостатки, чтобы уже на следующей неделе все исправить и, соответственно, к концу сентября уже запустить клавиатуру. Они на нас не нападут хоть? Ну да, нападут, убьют.